Всем привет! Итак, представляю вашему вниманию пылесос Samsung Jet 70 с одной турбощеткой. Этот у нас комплект зарядка, зарядка для блока питания, щетка такая вот, щетка такая, ну не щетка, а насадка, палка, турбощетка, и сам пылесос. Аккумулятор уже вставил. Очень мощный. Перегрел. Меняется у нас минимум. Очень тихий, кстати. Ну и всасывание даже на минимум очень достойное. Сейчас оденем щетку. Надели щетку с трубой. Вот работает. Есть комплект. Пылесос абсолютно новый. Имеется гарантия, чек. Полный комплект. Все вот так вот упаковано. Если что, готово к отправке через Авито. Либо с деком напрямую.